Вот смотрите, лежит кусочек колбасы, я ей дала. Она ее любит. Она понюхала и пошла есть траву. Так что у меня кошка вегетарианка. Ириска. Ириска, ты где там заблудилась? Смотри, колбаса. На. Колбаску съешь, не? Травка вкуснее, да? Ну, кушай травку. Я думала, ты колбаску съешь, травкой закусишь хотя бы для приличия. Ну так.